О, ты посмотри! Гадюка! Ты гадюка! Я тебя сейчас убью тут, сейчас убью. Доставляешь жопу, буду бить. Бить буду, подставляешь жопу. Ай! Посмотри! Я тебе сейчас не знаю, что сделаю. Чего? Чего? Свинья ты неблагодарная. Целуешь его, обнимаешь. Продаю курочку за 2 копейки. За 2 копейки продам курочку. Уж противную такую, на перевоспитание. Что?